Так, остановились вон возле нашей заправки, потому что метет. Невозможно, снег пошел крупный, блин. Коллега там. Тут как бы посадочки, цивилизация небольшая. Там черного в Алексеевске не пускают, сказали. Так что будем стоять здесь как бы. Погода такая, бля. Доброе утро. Ай, спи, проснулся-то. Все, время у нас там 3:23. А, погода у нас шикарная. Он на заправке стоим. Да. Там машины там стоят сзади. Снег валит вовсю. Вообще, блин. Погода даже не хочет успокаиваться. О, как-нибудь уж потом попозже поедем. Сейчас он, коллега тут спит вон. Может быть, разбудим. Потихоньку поедем как-нибудь. Вот такие пироги. Сходили, помылись. Столько снега здесь. На заправке вон машины стоят в ряд. Вот и мы стоим. Да, погода не перестает. Но ехать как-то надо будет. Потихоньку машины стоят. Вон. Тоже ребята не захотели ехать, наверное. Я смотрю, вон еще один остановился. Вон, там он стоят. Такая херня тут. Чепрачок. Замело. Стоит красавчик. Да. Снежка. Че, блин. Вчера, правда, немножко почистил. Снежочек сзади. А так все вот замело, блин. Что-то снега поднадуло. Вот все в снегу. Да. Погода шикарная. Снег, зима. Все завалило. Ну, вон. Как уезжать еще будем? Сугробы. Щетку снял, менял. Резинку. Такая херня. Тут все во льду. Замело, стоим. Такие дела. Ладно, будем чайник ставить, чай пить. Так, ну чё, мы потихоньку тронулись. Время 6. Потихоньку поехали. Снег так и идет. Дорожка, как видите. Там сзади коллега вон. Где чё, хрен поймешь. Едем. Потихоньку поедем, посмотреть, что где как. Так что удачной нам дорожки. Тут до Алексеевска километров 60 нам. Как бы уж так, пробьемся потихоньку. К Алексеевску. Кино и новости смотрю. Там ничего не видать, зеркало. К Алексеевску подъезжаем. Где-то километров 20. Нашу полосу подметает. Вот такая дорога нечищенная здесь вообще. Все метет. Снег идет. Подметает кругом, блядь. Ну мы педалируем потихоньку, да? Куда нам деваться-то?
Если все время стоять, то ни хрена никуда не доедешь. А с правой стороны видно косы какие, блин. Поддувает. Еще на нашу сторону вон. Наша полоса, вон разделительная полоса. Нашу сторону задуло все. Вон все там. Ничего, ничего. У погоды нет плохой... У природы нет плохой погоды. Вот как правильно. Катим тихо, катим. Стали. Он гаишник стоит, не пускает. Там машин тоже миллион. Блин, всех объехали, хотели наебать, ломануться, не пустили, блин. Дорога-то вроде нормальная, как бы. Ну, подметает немножко, но как бы нормально. Чё? Владельцы патентов, которых защищал Билл Гейтс, вон дорога, если вам видно. Нормальная, местами метет, конечно, но ничего. Ехать-то можно. Но не пускают. Вон стоит. Сказал стоять. Такие дела, блин. Там маленькие-то едут, а нас не пускают. Стоим. Не выпускают. Дорога вроде нормальная, но не пускают. Как-то так. Вроде пропустили, поехали потихоньку. Как-то так. Посмотрим, что будет дальше. Асфальт вроде хороший, чистый, не знаю, что держат. Здесь более-менее дорога получше, чем через этот было там от базарных мотаков. Ну не знаю, видно, может, там что где после чистили, там видно будет еще. А пока едем. Тормознулись. Блять, дорога пиздец. Щетки отбить. Машина вся в снегу, ёлки, весь ситрак. Снежный, вон что. Щетки все забило, блин. Как в танке едем, блин. Такая ерунда. Щеточки немножко постучали. Ого. Все в снегу. Погода так и не перестает. Коллег тоже стал, блин. Все замело. Весь трак там. Вон тоже коллега чистит. Такая погода. Ну, едем потихоньку. Куда деваться-то? Мурчит ситрак. Тихо-тихо двигаемся. Дороги вообще нету, блин. Не чищено. Местами заносы. Вон что, стекла все, зеркала залепило. Стекло все, блин. Он... Ну да, дорожка так себе, блядь. Вон что там снега крутит, елки-палки. Едем 54, блин. Там уж дорога заметенная, вон как. В одну колею только. Вправо-влево. Попытка к бегству. Что, зеркало закидывает. Машину швыряет туда-сюда. Но ничего. Двигаться надо потихонечку. Тихо-то двигаемся. Тихо-тихо. Так вот нибудь доедем. Уже когда-нибудь. Вот такие пирожки, блин. Погодка.
Офигенная погода. Слово от слова хуйня. Извиняюсь за выражение, блин. Так охота материться. Правая сторона, вон Чистоган. Ветер оттуда, с той стороны. Тут все вон замело, блин. Тихо, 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 тихо едем. Дорогу-то не видно толком, где дорога, где что, блин. Так, ориентируемся посередочке. И все. Педалируем. Да, поднимаемся. Вон что тут сугробы намело, блин. Вон, если вам видно, блин. Вообще жопа. Зеркало не видать ничего, блин. Наша сторона заметена, заметает, блин. Ну не видно, где, куда едем, двигаемся, хрен знает. Так, ориентируемся на ощупь. Как говорится, по приборам идем, блин. Но ехать надо, тут уже не встанешь. Скоро будет деревня. Хотя бы там может тормознуться. Или дальше посмотрим, попрем. Ну здесь пока такая вот херня, сугробы. Вон по машину, блин. Еще маленькие едут, мешаются, блин. Че вот людям дома не сидится, куда-то едут все. Вот такая ерунда. Тут все замело. А, блин. Главное в середке держаться. К обочинке не тащиться, блин. Все равно машин нету, встречных, попутных нету. Как бы едем, которые попадаются, притормаживаем. Потихонечку разъезжаемся и дальше. Посередочке. Уже 100 пудов, что тут асфальт. Дорога. Да уж. Погода дает жару в этом году. Ладненько, кто-то звонит. Так, подъезжаем ближе к Нижнекамску. Уже сейчас Боров будет. Вроде и Нижнекамск близко, а никто ничего. Вот. Ну так-то немножко вот видно, вон, КДМки ходили. Чуть-чуть. Но все равно метет с поля, блин. Из-за этого что? Переметы. Кругом. Из-за этого нигде не пускают. Легковые только идут навстречу. Навстречу грузовых вообще нету никого. Нижнекамск, наверное, битком забит полностью. И мы еще туда же едем. Сейчас еще там тоже будем бичевать не знаю сколько. Когда что откроют, хрен его знает. Вот такая ерунда тут. А мы едем потихоньку. Как бы хрен поймешь, что почем тут. Едем. К Нижнекамску подъезжаю, бля. Ебать, ебать, машин-то что? Паровоз едет. Из-за этого остановили, чистит. Вон что там бензовоза стоит, фуры, блин. Вон тут все забитое кругом. Кругом все забито, блин. Вон паровоз едет. Там конца краю не видно, блин. Да уж. Зима внесла свои коррективы, блин. Вон что стоят тут пацаны, блин, и вообще все бензовозы здесь стоят. Везде все без бензина, блин. Вообще жопа полная. Ну кто-то кого-то уже тут занесло, елки-палки, вон уже который день, наверное, бичует, блин. Все стоят, все. Вот это да. Охренеть.
Да, блин. Колейка какая хорошая тут стоит. Все бензовозы здесь. Никого не выпускает. Вон что, вон что, вон что. Транском. О, занесло пацанов уже. Ёпта мать. Вон что. Апокалипсис. Вон что, фуры, блин, занесенные стоят. Они как выезжать-то оттуда будут, блин? Третьи сутки стоят люди, блин. Вон кто-то решил откопать себя. Чуть-чуть. О, тут еще КДМки ходили, чистили. Их завалили всех. Такая херня тут. Все занесенное. У кого тут рос уже наготове. Кто-то стал так, кто-то так. Вот такие тут дела, блин. Все замело. Все. Всех никого не пускают, блядь. Стоят. Да уж. Ну мы вроде пробились потихоньку. Прорвались. Приехал на завод. Стою в очереди, жду. Все буксуют, не чищено здесь ни хрена. Вон один буксует, второй буксует, там буксует, блин. Везде стоим. Я как бы заехал, не знаю, как стронусь, не стронусь. Все с пробуксовочкой. Такие дела, жду. Очередь. Там машинки есть, 4 машины. А после них не знаю, что как там. Вот такие тут дела, блин. Нигде не чищено, трасса не чищена. Тут на заводе не чищено. Везде вот тоже буксует, там буксует. Вот такие-то делишки. Сидим, ждем, как что будет. Вон там все стоят, пацаны уже второй день стоят. Вон еще один заехал. Проехал. Ну еще тут давай встань, вот забуксуй меня нафиг. Вот один, другой. Там стоят. Вот. Ладненько. Так, выехали в сторону дома с Нижнекамска. Пока вроде как бы ехать можно. Дорога по более-менее тут. Пока. Не знаю, что держали. Посмотрим, что дальше будет. Да. А пока потихонечку выезжаем. Посмотрим, что там по трассе. Тут-то пока нормально. Все почищено, хорошо. Если так будет, так это вообще шикарно. Так что едем в Альметьевск сливаться. Посмотрим, что в Альметьевске. Поснимаем, если что, там потом как будет. Чищено, не чищено. Так, время 12 ночи. Сливаюсь вот по Альметьевску на заправку, на вторую приехал. Сейчас пересменка у них 12. Жду, все равно пока не отпустят. Сейчас пойду, отнесу документы. Да. Люди все спят, вон. Тишина в домах. Фонари только горят. А мы работаем. Все еще, блин. Как-нибудь еще 2 заправочки, эту еще одну. И потом посмотрим, или спать, или домой пойдем. Сейчас машину надо будет откопать. Часа 2, блин. Вот такой пирог. Доброе утро. В Альметьевске все вот слился. Я вот тут Татнефть наша. До гаража уж не поехал. Слился я в 3 часа ночи.
Время 6. Лег спать здесь. В гараж не поехал. Потому что не знаю, что в гараже еще творится как-то. Снегопады были. Ай, извиняюсь. Не выспался, только проснулся. Качаем воздух. Накачали уже почти. И этот... Ой, что хотел сказать. Не поехал сейчас. Машину чистить надо. Машина вся в снегу. Ночью. Там как это заезд в гараж, что почем. Потом на стоянке чистить. Думаю, ночь, всю ночь. Так что, думаю, посплю я пару часов. Все равно уже спать охота было. Сейчас спокойно поеду. Там и места будут. Сейчас ребята выезжать будут. Места будут. Вот так вот. Как бы, я говорю, на заправке вот стою. И места появятся. Машину поставлю сразу. Потом и маленькую почистить надо будет. Выехать там. Откидать на стоянке. Вычистить все. Так что не поехал. Сейчас поеду потихонечку.